Тот, кто стучит в двери. Маша недавно переехала в новый дом на окраине города. Он был старый, но уютный, с потрескавшимися стенами и скрипучими полами. Человек, что сдавал ей квартиру, был очень приветливый, с большой охотой отвечал на все ее вопросы. На вопросы о бывших хозяевах он отвечал неохотно, но старался не выдавать много подробностей. Мол, да, жила семья, продали квартиру, да переехали в крупный город. Они подписали договор аренды, и, закончив все процедуры сдачи жилья, агент по недвижимости как-то спешно ретировался из квартиры, а вскоре и из подъезда. «Странный он все-таки какой-то», — подумала девушка, но не придала этому значения. «Может быть, занят сильно». Соседей, при всем желании, поймать ей было тоже довольно трудно. Редко кто покидал свою квартиру или хотел показываться Маше на глаза. Все как-то шугались ее, не хотели разговаривать или вовсе пробегали ее квартиру, проскакивая по 2 ступеньки. Жила она в квартире на 3-м этаже и на ночь всегда закрывала двери, как учила мама. И однажды эти советы действительно берегли ее жизнь. Первая ночь в новом доме проходила спокойно, но уже на второй Маша проснулась от странного звука. Это было нечто вроде стука вперемешку с трением чего-то небольшого. Она открыла глаза и прислушалась. Стук доносился снаружи, из подъезда. Тихий, прерывистый, будто кто-то очень маленький гладил и постукивал по двери, ища дверной звонок или пытаясь не упасть, оперевшись от дверь. Может, соседские дети играют, или какой-то алкаш не может попасть домой, подумала она и снова закрыла глаза, надеясь, что звуки вскоре прекратятся. Но на следующее утро, когда Маша выходила из квартиры, заметила странное. На стене возле ее двери был отпечаток маленькой ладошки. Она задумалась, но решила, что это какой-то след от старой краски или пятно. Вряд ли это было так важно, ведь мы все когда-то искали на облупившейся краске на стене разные рисунки, как на небе представляли из облаков разных животных. Однако спустя несколько дней стуки в подъезде продолжились, и каждый раз ночью. В какой-то момент Маша не смогла удержаться и подошла к двери, приложив ухо к холодному полотну, стараясь не издать ни звука. Вот только не вышло. Полы предательски скрипнули. Не сильно, но этого хватило, чтобы старая деревянная дверь пропустила злосчастный скрип в холодный подъезд. Стук прекратился на мгновение, а затем раздался вновь. Но теперь он был более отчетливым и настойчивым. «Открой, открой! Ты же там!» Тихий, детский голос сказал это так искренне, что сердце Маши замерло от страха. «Что? Ребенок? В такое время?» Взглянув на экран телефона, она обомлела. 2:03 ночи. В глазок смотреть она не решилась. Это был голос маленького ребенка, но что-то в его интонациях было настораживающее. Она отпрянула от двери, сбитая с толку. За все то время, что она вылавливала соседей, а перед первым стуком в ее дверь прошло уже пара месяцев, она ни разу не видела ни одного ребенка. То пенсионерка с прищуром пройдет мимо, а отойдя от нее начинает что-то бормотать про себя, нечто вроде оберега, то почтальон занесет газеты в редкие ящики и также быстро ретируется. Вскоре она попыталась забыть этот случай, но по ночам стуки продолжались. С каждым разом голос становился все громче, отчетливее, и казалось, что он все настойчивее просит впустить его. Странный ребенок, странные соседи и агент по недвижимости.
Почему он ничего не рассказал о множестве замков, которым Маша не придавала большого значения? В этот момент она поняла, что что-то далеко нечисто во всем этом. Так же тихо, вернувшись в постель под постоянные стуки, она закрыла вторую дверь в комнату, подперев ее стулом, сильно зарылась под одеяло, стиснув зубы. Но сон не шел, и в темноте снова был слышен тот голос. «Открой дверь, пожалуйста, мне холодно, мне страшно». «Кто ты?» Шепотом спросила она, не веря своим губам. Стуки на время прекратились. Маша прислушалась, и тут почти над самым ухом прозвучал голосок. «Мамуленька, я пришел, впусти меня. Ты забыла меня на работе». «Но как он меня услышал? Или я схожу с ума?» Уже про себя думала Мария. Резко скинув с себя одеяло, она оглядела комнату. Комната была пуста, и тут стук восстановился. Он стал напоминать стук нескольких кулачков, желающих заколотить с десяток импровизированных гвоздей одновременно. Терпение было на пределе. Она медленно подошла к двери и решилась взглянуть в глазок. И в этот момент замерла. То, что она увидела в глазок, заставило ее кровь леденеть, а ноги отказали на несколько минут. На другой стороне двери стоял ребенок, или то, что казалось ребенком. Лицо частично было раздроблено и искажено, обтянутое кожей так, как если бы ее было слишком мало для черепа. Глаза полные пустоты, а вместо рта длинная, рваная трещина, словно шов неумело распоротый пьяной портнихой. «Открой! Открой! Открой! Теперь ты моя мама! Ты моя мама!» Звучал голос, срывающийся на приглушенное рыдание. И каждое слово отзывалось жутким эхом подъезда, разрывая тишину. «Я не твоя мама! Уходи прочь!» Рыдая от ужаса, смотря на дверь в темной прихожей, говорила Мария. Она в ужасе отползала от двери, таща за собой онемевшие ноги, и не заметила, как потеряла сознание. Утром она поспешно позвонила в полицию. Кто ее так побеспокоил, толком она объяснить так и не смогла. Но и в глазок посмотреть побоялась. Когда они приехали, она долго расспрашивала полицейских, чтобы убедиться, что за дверью действительно они. Подъезд они обошли, как и чердак дома, но ничего не нашли. Никаких следов, никаких странных звуков. Только отголоски ее страха были видны в ее глазах, и ей посоветовали обратиться к психологу и побольше отдыхать. Прошло несколько дней, но Маша не могла избавиться от этого ощущения. Вечером в квартире становилось все тише, а ночью она вновь начинала слышать стуки в дверь. Но теперь в этих стуках она слышала что-то другое, что-то опасное, что-то, что она уже не могла игнорировать. Тогда Маша сделала единственное, что смогла придумать. Она поехала в местный архив и начала искать информацию о своем доме и о том, кто жил здесь раньше. И она узнала, что дом был построен еще в 30-х годах, и многие жильцы в ней были порядочные и семейные люди. Одной из них была неполная семья из 2 человек, в которой погиб ребенок, маленький мальчик 7 лет. В один момент мать не углядела за сыном, и тот попал под Машину удалось остановить до того момента, когда сработает на 100%. Вот только мальчику хватило и этого, чтобы навсегда остаться в памяти города, как самый ужасный случай. Мальчика хоронили в закрытом гробу. Мать вскоре положили в психлечебницу, где она кричала докторам, что с ней спит жуткий ребенок с вытянутым лицом
и смотрит на нее каждую ночь. Писали, что она открыла дверь, как к ней постучал неизвестный, и детский голос сказал, что мама выгнала его на улицу, а на улице холодно. Немедленно, ни секунды, Мария собрала все вещи и, вызвав такси, не дождавшись ночи, отправилась в гостиницу. Перед тем, как уехать, бросила ключ в почтовый ящик с запиской для риэлтора, где написала, чтобы он сам пожил в квартире с такой историей и улыбался уже от поехавшей крыши, а не от злорадной жажды сдать проклятую недвижимость. Наутро купила билет на поезд и уехала к родителям в родной город. А вы узнавали историю вашей квартиры? Может быть, даже сейчас? Где-то из-за деревянной мебели на вас смотрит лицо, которое все ждет, когда вы найдете его в темноте.